Меня зовут Тамара. Добрый день, партнеры. Меня зовут Тамара, компания Asia. Рядом со мной стоят мои коллеги, начальник компании Asia Эрик и резервация Вики и Сьюзан. Я сама представляю операционный отдел. То есть я тот человек, который занимается с туристами до приезда, то есть общаюсь на русском языке с агентами, если есть какие-то вопросы, и также веду переговоры с туристами, если им нужен какой-то сервис в Сингапуре. Также мы сейчас находимся в нашем, ну, одном из новых отелей Mondrian Duxton, находится в самом сердце Сингапура. Это достаточно новый отель. Вот, и с нами рядом сидит, напротив меня сидит Лин, отдел продажи, директор продаж, со своей коллегой, которые хотят поделиться информацией об отеле, вот, и они начнут. После этого мы уже поделимся нашей информацией о компании Asia, какой сервис мы предоставляем. Thank you everyone for coming for the presentation. So I'm from Mondrian Singapore Duxton. It's actually a new hotel, just opened September last year on the 1st. This is a lifestyle hotel at the Duxton area, a lot of heritage, cultural site, arts gallery around this area, conveniently located also very near to the Chinatown. So Mondrian Singapore Duxton is actually very unique during the opening time. So we actually welcome a lot of different trade of people joining the hotel. So that's why our opening video for the hotel is very interesting. Maybe you can take a look at our opening video first. Okay. So you can see it's very interesting that nothing of the hotel rooms, everything is shown in the presentation, in the video. So it's about the surrounding of our hotels that we are presenting. So our hotel is actually the breaker of boundary. The hotel is ideally placed between the Maverick of Chinatown and the Makers of the CBD. So today in Duxton Hill itself is like the most up and coming neighborhood. A lot of barista coffees, cafes, world-class eateries and bars, art galleries and boutique around us. And it's actually the top of the hill. Yeah. So in our hotel, we have various F&B. Hello. Здравствуйте, здравствуйте. Okay. Yeah. You can see our hotel, we have a lot of F&B outlet. So Italian restaurant, our Bottega di Cana, located at level 3. We have Jungle Ballroom, is actually a cocktail bar and also our night party scene. Christina's is our all-day dining from coffee to the cocktail in the evening. Canyon Club is our rooftop bar with the pool overlooking. Yeah. And for our guest room, we have 302 rooms altogether. So this is actually some of our guest room pictures. Later, I also can show you some of the 360-degree view of the room itself, which you can actually visualize better. Yeah. And here we are actually at the Shophouse Suite. Currently, our presentation is actually at the biggest Shophouse Suite that we have.
It's 128 square meter. That's the living area and also the bedroom inside. And we have five shophouse suite in this building itself. It's very unique kind of facing the garden. So you are feeling like you are staying in the resort in the city area. Because many city hotels, I don't think you can find this kind of unique shophouse suite in this area. Yeah. And these are all our different category of rooms. So on the top right is actually top left is actually our Mondrian suite, then Mondrian shophouse suite, Mondrian gallery shophouse suite, Duxton corner, and the shophouse suite. So for all our suite, right, basically it's mainly one bedroom. Only the Mondrian shophouse suite and Mondrian suite can put in extra bed. So we only have one of these in each in the hotel itself. The rest we don't put in extra bed. Yeah. This one is our Italian restaurant at level 3, Bottega di Canna. It's by the world famous Italian butcher, Dario Cecchini. So sometimes Dario will actually also come to the hotel itself to do his performance of dinner. And also the menu is specially created by Dario as well. So the concept of this hotel is more of the Italian steakhouse. And this restaurant also serves breakfast. So if let's say you stay with us, your breakfast area is actually at this beautiful restaurant overlooking the garden as well. This is Dario himself. You can see he's a very cute little big guy. Yeah. So this is all about him, the Bottega di Canna. Yeah. Christina's is our level 1. It's our all-day spot from coffee to cocktail. And it's a small and cozy area, very beautiful restaurant. So this one we can do evening, I mean the events as well, buy out the whole restaurant. You can do like a cocktail networking, having a dinner inside. Your capacity is about 44, sit down, and then up to 70, if let's say you want to do a stand-up networking. Yeah, this is how Christina's look like for the food presentation. Actually, they have very nice cocktail as well. Jungle Ballroom is inspired by the nature of the Southeast Asia cocktail. So it's our cocktail bar open 7 p.m. and all the way till 2 a.m. So you know in Singapore, a lot of bars or restaurants, they close actually at 12 a.m. But your guests staying with us, they can actually party all the way till 2 a.m. and then go back to their rooms to stay. So it's very convenient and they are open from Tuesday to Saturday. Very nice cocktail from the Southeast Asia influence. There is our bartender Adrian with his nicely curated cocktail as well. As you can see, very beautifully done. And this is the most stunning pool you can see. On the level rooftop is an infinity pool. There's a rooftop bar there as well called Canyon Club. So this one definitely a lot of people like to come out to chill and by the poolside with the cabanas over here and with the overlooking the city view. And the Canyon Club actually serve a lot of nice cocktail as well. So you can sip your cocktail and have some fun at the pool as well. So over here in our hotel, we have a lot of art features in the hotel itself. What you can see here is all the art here in the hotel. Some of it is local, some is from the UK. And this sculpture is just outside our hotel. It's about 8 meter high. And then, all the Mondrian Hotel has like a art piece sculpture in the hotel as well. Yeah, that's all. Yeah, this is all the art pieces. I think it's our opening party on the 1st September. We have the whole party in the whole hotel at 600 guests. As you can see, it's really like a party scene. Party, you can Google in YouTube called What a Party. So you can see it's like a very glamorous kind of a party that we have, which not a lot of hotels will do. Now I can show you some of the 3D view. So you can actually see this is our lead-in room, the Duxton room. It's 22 square meter, standing shower,
high ceiling, full length window, very lifestyle design, and art pieces in every room as well. So our rooms don't put in extra bed. We do have connecting room, but it's connecting by the outer door, which is a king connecting. So the neighbor suite. This is a pinnacle suite that we have. Is we have four of these pinnacle suites. It's 45 square meter. They have a living room area and a separate bedroom. Yeah, you can see the bedroom actually faces the heritage of Singapore. Very beautiful view. And this room also has a bathtub also facing the view as well. So we use the logo for the special. Wait, this one is our modern suite. We only have one unit of this. It's bigger, 70 square meter. You can see the living room is much bigger compared to just now there. Yeah. Yeah. How you all like it? Ребят, все видят, все слышат. Если кому-то непонятно по-английски, потом можно или в сообщениях сразу же писать в чате. Да, вопросы после презентации я постараюсь ответить всем. Вот, ну, я думаю, что все понятно, да, какие категории комнат наш партнер Андрей Таксон показывает. То есть также будет в доступе, я понимаю, что у вас запись идет, но также в доступе, если надо, можно скинуть информацию о нашем отеле Мадриана, нашего партнера, да, то есть с видео и вот с этой презентацией именно разных категорий. Yeah. Actually, it's very good that you can see this 360 views, which is usually just a picture, but we do want to show our hotel to the rest of the world. Да, очень удобная презентация, потому что да, обычно или это брошюрки, или это просто фотографии, да, digital. А тут прям 360 градусов, то есть показывается полный обзор разных категорий. Gallery. This is a gallery shop house suite. Okay. Ничего не понятно, ребят. Вижу сообщение, что ничего не понятно. Непонятно то, что по-английски рассказывает наша Лин, партнер. Задавайте вопросы, постараюсь, если что-то непонятно именно по той или иной категории, или же можно через Fun & Sun Казахстан, то есть скинуть имейл с полноценными вопросами, постараюсь на все ответить. And this suite is where we are doing the presentation now. This is the living room area. It's 128 square meter in total. So it's at a huge living area, entry area, and one bedroom. Вот я, кстати, категорию сейчас показываю, да, видеообзор. Шопхаус Suite, Мадриан Шопхаус Suite. Мы как раз здесь находимся. Достойная, конечно, комната для каких-то мероприятий, маленьких митингов, да, то есть день рождения. То есть можно организовать в разном направлении по желанию гостей. Any questions for Buta? Если есть вопросы, пишите на русском языке. I already told them that they can do the chat. Yeah. Yeah, maybe we can check the chat. But я прошу прощения, так как у нас по времени всего лишь 50 минут, да, мне надо начать нашу презентацию компании iAsia, поэтому вы можете в чате оставлять вопросы по Мадриан Дакстан. Да, то есть постараюсь всем ответить. Ну, а сейчас еще раз, так как вижу, у нас уже 23 человека присоединилось, хотела бы еще раз поздороваться
Большой пламенный привет с солнечного Сингапура. Рядом со мной мобильный, can on the video. Okay. No, I mean the... ладно, окей, но нет. It's okay. Я представлюсь туда без видео, я уже включила нашу слайд-шоу. Меня зовут Тамара, я представлялась уже, когда нас было совсем мало человек. Вот компания Asia, компания существует на рынке больше 20 лет, то есть пользуется спросом, у нас большие амбиции, мы работаем с большими и серьезными партнерами и предоставляем множество услуг, которые... Ой. Okay. How to... Yes. I need to do myself. Okay. It's easy for me because I'm... Yeah. Okay. Вот, рядом со мной моя команда, это начальник компании Asia Eric, Susan, Вики, резервация, нас всего 4 человека, я русскоговорящий сотрудник, который предоставляет отдел, операционный отдел, который отвечает за все связи с нашими партнерами русскоговорящими, ну и, соответственно, когда туристы в Сингапуре, тоже, если какие-то вопросы, мой контактный телефон всегда есть в ваучере, который мы предоставляем нашим потенциальным туристам, которые едут в Сингапур, соответственно, со мной можно связаться так же, как и к агентам, так же и гостям по любым вопросам. Ну, давайте начнем презентацию, так как у нас ограниченное время. Наше путешествие начинается с солнечного Сингапура. Сингапур – город льва. И, конечно же, я уже говорила, да, вот наш сервис, который мы предоставляем, то есть это экскурсии, отели, транспорт, любой консьерж-сервис. И, конечно же, русскоговорящий сотрудник, который может вести прямую связь с гостями, которые находятся Сингапуре. Вот. Здесь указано у нас небольшой флеш-скрин, такой как самая главная достопримечательность. Простите, но у вас черный экран. Okay, it's black. I think they can't see my screen. У вас me... Oh, yeah, let's do like this. Yeah, let's do like this. А сейчас видно все? Нет. Okay. Нет, нет, не видно. Ничего не видно, nothing they can see. Давайте мы тогда попробуем. Сейчас, no, cannot see the black screen just now. Все а сейчас? Видно. Да, все okay. Видно. Замечательно, спасибо, ребята, спасибо. Окей. Okay. Окей, я тогда начну с первого слайда, с самого начала, да? Ну вот, тогда мы не будем увеличивать, I think we no need to zoom up. Вот, то есть я уже сказала, что наше путешествие начинается с солнечного Сингапура, а Сингапур это город льва, это вот, кстати, на картинке вы видите парк Мерлион, мистическая лев-рыба, она также, эта достопримечательность входит в нашу главную обзорную экскурсию, то есть этот парк надо посещать, потому что он находится в центре, в сердце Сингапура, возле него залив Марина Бэй, и дальше я отдельно расскажу именно по нашим экскурсиям и что в них входит. Постараюсь все сделать по-быстрому, потому что ограниченное время, да, уже сказала, что мы предоставляем все, весь сервис, который входит в объем туристической компании, это отель, транспорт, гид, сервис консьержа и также русскоговорящий сотрудник. Вот. Далее у нас здесь следующий слайд. Это вот самые главные достопримечательности, которые в Сингапуре доступны гостям в пешей доступности, извиняюсь. Вот это Мерлайн парк, только что он был на картинке. Да? Здесь у нас Сантек, это фонтан богатства, как в Сингапуре 80% населения это китайцы, у них по фэншуй китайской философии, то есть в Сингапуре очень много чего по фэншую. Колесо обозрения, возле колеса обозрения находится, наверное, многие из вас знают, что у нас единственная ночная гонка Формула-1, которая проходит в ночное время. Мы продлили контракт на 10 лет еще после ковида, и вот как раз Формула-1 Пит находится и отправная точка
от колеса обозрения, прямо вот рядышком. Далее, в пешей доступности от колеса обозрения находится интегрированный резорт Marina Bay Sands, сады у залива, вот речной круиз, да, позиционирует Сингапур 100 лет назад, это вот деревня Темасек, и все самые знаковые достопримечательности, планада, театр на заливе и тому подобное. Пойдем дальше. Тут у нас, конечно, слайд про заезд в Сингапур, да, то есть какие требования при заезде, то есть кому требуется виза. Если у вас безвизовый режим 96 часов, конечно же, это три полноценные ночи, то виза не требуется, но тоже надо проверять, да, какими авиалиниями вы въезжаете, чтобы у вас обязательно были на руках билеты в третью страну. Вот. Конечно же, если вы превышаете лимит 96 часов, то, соответственно, надо обязательно сделать визу, чтобы не было проблем. Также до приезда в Сингапур за 2 дня я всегда рекомендую, ну, тут про визу написано, также я всегда рекомендую сделать, не рекомендую, а надо сделать... HG Arrival Card – это декларация о здоровье, то есть она делается онлайн за 2 дня, потому что без нее не пропустят, и если вы ее не заполнили за 2 дня до прибытия в Сингапур, то вы потратите время на иммиграционном контроле, чтобы ее заполнять. То есть лучше это сделать на английском языке, вносятся паспортные данные, полетные данные и немножко... декларации о здоровье, да, то есть это все связано с ковидным периодом. А вот, а сейчас у нас, так как мы все-таки разговариваем о прилете, буквально неделю назад ввели новые правила всем пассажирам любой национальности, не надо проходить к офицеру иммиграционной службы, то есть автоматизированные автоматы, проходим, сканируем паспорт, и, в принципе, что очень удобно, то, что мы сокращаем время на иммиграционном контроле и время на ожидание, если у гостей есть трансфер, так как у нас время ожидания 60 минут от приземления самолета. Да? Ну вот здесь как раз такие, как выглядит HG Arrival карточка, да, то есть карта декларации, которую надо заполнить за 2 дня до прилета в Сингапур. То есть обычно в ваучере также указан линк, да, на который можно, в принципе, кликнуть и который перенесет вас вот, на декларацию, где надо будет просто заполнить паспортные данные и детали полетных данных. Далее небольшие факты о том, что можно провозить, да, до литра алкоголя. То есть самое важное, на что я хотела бы, чтобы вы обратили внимание, на электронные сигареты IQOS. Ну, все остальное, конечно же, все знают, что наркотики, какие-то петарды, жевательную резинку тоже как бы могут попросить сканировать сумку. Но самое главное, попрошу обратить внимание на электронные сигареты IQOS, потому что сейчас ужесточили правила. Это нелегально у нас в Сингапуре, поэтому штраф от $500 на человека, если найдут одну электронную сигарету. Как правило, проверяют гостей, которые летят с Таиланда или с Бали. Поехали дальше. Окей. Так. Далее у нас услуги встречи и приветствия. Ну, это вот фаст-треки, да, для гостей VIP. Вы также можете прислать ваш запрос, да, я более подробно отвечу. То есть есть с баги, есть без баги, есть на... прямо возле крыла самолета, грубо говоря, встречают, и разный сервис, то есть провожают быстро паспортный контроль, ручную кладь помогают, то есть донести до главного выхода, где будет встречающий водитель уже. Тут это тоже об этом же, только на английском языке. Небольшие факты, то, что в Сингапуре курение только в определенных местах. Действительно, в Сингапуре можно пить воду из-под крана. Wi-Fi практически есть везде, в каждом торговом центре и на станции метро. А вот розетка, вот 220-240. Ну, поехали дальше. Также декларация покупки GST refund, да, декларируем покупки, то есть покупка от $100,
Обязательно с собой паспорт. Если вы пошли на серьезный шопинг, берем с собой паспорт, сохраняем чек и также на обратном пути, на депаче, машины, которые можно переключить множество языков, переключаем на русский язык, и все очень удобно, поэтапно, в принципе, можно декларировать на карту или получить наличные. Далее немножко о наших терминалах. У нас, наверное, слышали и знаете знаменитый Jewel терминал, который соединен с терминалом 1. А вот, то есть я всегда рекомендую гостям, которые вылетают с первого терминала, немножко пораньше поехать и погулять вот этим замечательным рукотворным в аэропорту, где можно увидеть водопад, рукотворный водопад Vortex и Canopy Park, сам Jewel. Это такой вот бриллиант, стеклянное здание, 7 этажей, то есть помимо вот этого водопада и Шисейда парка, то есть там еще есть и разные аттракционы, которые находятся на верхнем этаже, то есть если с детками можно погулять в Канапе парк, Форест Вэлли, Канапе Бридж и Чанги Экспириенс. То есть Чанги Экспириенс – это диджитал, все именно о Чанги аэропорту. Тут у нас небольшая карта, то есть с самыми главными районами, да, чуть ниже я вам как раз это сейчас покажу. Вот. Так как в Сингапуре проживают 4 национальности, да, то есть самые главные этнические группы это, конечно же, китайцы, да, 80%, потом индусы, тамильцы и малайцы. Ну и 3-4% это европейцы, такие как я, наверное, приехали за хорошей жизнью и остались проживать здесь на постоянной основе. Сейчас мы видим наглядно маленькую Индию, Little India, да, индусский квартал. А вот эти декорации, это как раз Новый год, Дипавали. Далее пошли эти арабский квартал. Арабский квартал знаменит тем, что там находится мусульманская мечеть Султана. То есть это место для Инстаграма, это место, где разрешены граффити, да, вот видите наглядно. То есть можно просто погулять, посидеть, выпить коктейль. То есть она также называется Кампонг Глам или Араб Стрит. Далее, конечно же, китайский квартал. Китайский квартал – это то место, китайский квартал входит в нашу обзорную экскурсию. Это то место, да, где блошиный рынок, я бы так сказала, куда я обычно отправляю туристов за сувенирами, где можно поторговаться, где можно купить 5 сувениров, там, магнитиков за $10 и тому подобное. В принципе, те же сувениры в другом районе будут стоить намного дороже. Ну и, в принципе, китайский квартал – это там, где началась история Сингапура 100 лет назад. Первые иммигранты это были китайцы, и вот как раз такие проживали именно на улице Китайский квартал. Далее торговая улица Orchard Road, 2,5 километра, торговых центров, то есть самые основные. Но, конечно же, тоже у нас популярный торговый центр находится в Marina Bay Sands, не в самом отеле, поэтому отель Marina Bay Sands это не просто отель, это интегрированный резорт. Там помимо этого есть казино, театры, аттракционы, такие как Небесная площадка на 57 этаже, и, соответственно, огромный торговый центр, который функционирует, работает до 10 вечера, позже, чем на улице Orchard Road. Далее, вот как раз-таки Marina Bay Sands, да, знаменитая Marina Bay Sands со своим знаменитым Infinity бассейном на 57 этаже. Тут как раз вы увидите залив, да, Marina Bay Sands и Fullerton One. А здесь у нас находятся музеи. Музеи обычно мы комбинируем экскурсию именно под тех или иных клиентов, да, под разный запрос. Есть гости, которые именно хотят посмотреть искусство в Сингапуре. Искусство в Сингапуре очень много. У нас есть музей азиатских цивилизаций, у нас есть национальная галерея Сингапура, которая очень большая, в этой галерее всегда меняются инсталляции, меняются выставки. И также музей искусства и науки, вот в виде лотоса, да, на заливе Marina Bay, Art Science Museum, музей искусства и науки, в котором проходят разные выставки, они меняются, но постоянная выставка Future World, мир будущего, вот, который мы очень активно продаем. Если будут запросы, обращайтесь. Ну и дальше давайте отправимся в южную часть Сингапура, остров Сентоза, остров развлечения. Сюда мы обычно рекомендуем гостям с детьми, семьи, потому что на острове Сентоза находится более 16 пятизвездочных отелей. На острове Сентоза находится Шангрила Резорт,
у которой свой личный пляж, также капелла, баракс и многое-многое другое. Также на острове Сентоза, резорт Волл Сентоза, там тоже можно найти казино для любителей азартных игр. Вот. Остров Сентоза состоит... Да, как добраться на до острова Сентоза? Это канатная дорога, конечно же, которая входит в наши экскурсии Morning Сентоза, утренняя Сентоза или Evening Сентоза. Это совсем разные как бы экскурсии, разные аттракционы входят туда и виды разные. Вот. Мы всегда начинаем экскурсии на остров Сентоза с канатной дороги. Далее или это же океанариум, самки, люч. Все это можете запросить. Я подробно описание расскажу, потому что нет совсем времени у нас каждый момент рассказывать долго. На острове Сентоза, как я уже и сказала, да, три станции. То есть это Resort World Сентоза, где находится Universal Studio, вторая MBL Lookout и Beach Station. Beach Station – это станция, где соединены три пляжа. И один из этих пляжей – Палаван пляж. Недавно Палаван пляж открыл свои двери после ковида с новыми аттракционами, такие как Splash Tribe, Hydra Dash. Hydra Dash очень интересная для детям 10 и старше. То есть входной билет подразумевает себе час развлечений. Это то есть батуты на воде с препятствиями. Очень захватывающая для деток, которым 10-15 лет. Вот. Далее 12 plus это Beach Club, который не допускаются дети меньше 12 лет, то есть это больше такой chill, отдых для взрослых. И, как видите, у них тут кабаны такие отдельные, то есть это не комнаты, у тебя свой бассейн, у тебя два зонтика, два лежака, то есть какой-то сервис. Помимо этого, конечно же, есть общий бассейн. Далее гольф-площадка, вот такие треки стоят с разной едой. Вот здесь гольф-площадка и Hydra Drive – это картинг, то есть картинг такой вот со светомузыкой, тоже интересный, то есть ну, свежее обновление в Сингапуре на острове Сентоза. А вот Силасо пляж, так как я уже сказала, три пляжа, да, мы начали с Палаван пляж. Силасо пляж – это больше весь пляж, здесь не показано на этом слайде. Весь пляж именно в бич-клабах, то есть разные бич-клабы. Какие-то бич-клабы предоставляют спортивный отдых, как каякинг или педалбординг, или банана, или еще что-то. То есть какой-то простой отдых. То есть ты можешь наслаждаться в бич-клабе в бассейне или прогуляться до моря и понежиться на песочке. Вот. То есть как бы разные варианты. Далее третий пляж – это Танжон Бич. Танжон Бич, там находятся два пляжа. Это более такой для местных, я бы так сказала, пляж. Тут ребята любят, то есть местные любят приходить с собаками, с животными. То есть много животных можно встретить на этом пляже. Я их обычно не рекомендую гостям. А далее… Рекомендуемые экскурсии, которые мы предлагаем, я быстро просто по названию скажу, да, обзорная экскурсия с посещением парка Орхидей, также у нас есть обзорная экскурсия, просто обзорная экскурсия 3 часа без парка Орхидей, а вот далее, конечно же, так как я уже упоминала, что Сингапур многонациональный, да, поэтому у нас также очень пользуется популярностью мультикауча Сингапура. В нее входят все кварталы и также чайная церемония. А далее, сады у залива. Это экономическое чудо. Да, внесены в Книгу рекорда Гиннесса. В 2012 году распахнули двери 101 гектар сады у залива. Две оранжереи шикарные, да, два парника мы их называем. И вот эти супердеревья, железные конструкции, шоу проходит 2 раза, эти конструкции загораются разными красками, играет красивая рапсодия в 19:45 и в 20:45 абсолютно бесплатно. Две оранжереи, попасть в Дом цветов и Небесный лес, это вход платный. Сама территория 101 гектар находится возле залива Марина Бэй, то есть по территории можно бесплатно просто прогуляться, отдохнуть в дневное время, в вечернее время. Самой территории видно Marina Bay Sands и колесо обозрения. Ночной Сингапур с речным корабликом. Речной кораблик позиционирует Сингапур, историю Сингапура, да, 100 лет назад. Это вот деревня Темасек, когда вот
рыбацкая деревня, как раз таки Джонки, да, все происходило на реке Сингапур, и речной кораблик до сих пор функционирует 45 минут от точки А в точку Б, и все такие самые знаковые достопримечательности можно посмотреть в вечернее время или в дневное время. Далее у нас современные огни Сингапура. Эта экскурсия проходит в вечернее время в районе Marina Bay Sands, то есть самые тоже знаковые достопримечательности, практически в пешей доступности, с гидом 5 часов, с лицензированным гидом, с гидом с большим опытом. Гости гуляют, то есть наслаждаются всеми шоу, которые проходят в вечернее время в районе Marina Bay Sands. Далее, я уже сказала, да, Marina Bay Sands, это не просто Marina Bay Sands, это интегрированный резорт Marina Bay Sands, это отель и аттракционы. Вот один из примеров, небесный парк Marina Bay Sands, это небесная площадка, которая расположена на 57 этаже, альтернатива колесо обозрения с обзором 360 градусов, можно посмотреть центр города и также сады у залива. С правой стороны будет бизнес-центр, с левой стороны, ой, извиняюсь, с левой стороны бизнес-центр, с правой стороны сады у залива. Колесо обозрения, вот 165 метров, 28 минут по продолжительности. Тоже, кстати, тут присутствует фэншуй, да, 28 минут. Восьмерка – это бесконечность, успех, долголетие, долгожитие и все, что с успехом связано, да. 28 минут по продолжительности, 28 человек вместимость в кабинку и 28 кабинок. То есть очень много чего в Сингапуре по фэншую, что очень интересно. А утренняя Сентоза, да, экскурсия на острове Сентоза. Это вот канатная дорога, океанариум и вот сани-люч. Сани-люч – это подъемник, как вот лыжный подъемник поднимает тебя наверх. Ты из верхней точки, пока поднимаешься до верхней точки, ты как раз видишь обзор 360 градусов самого острова Сентоза, южная точка в Сингапуре. Вот, и далее вы одеваете каски, вот, и садитесь в такие вот сани, которые называются «Люч». Четыре трассы, то есть по дороге ты выбираешь, какую трассу тебе интереснее, то есть очень удобно управлять, если ребенок меньше 6 лет, то есть он может с родителями спокойно сесть, поместиться в одни санки. Вот. А далее вечерняя экскурсия на остров Сентоза, тоже канатная дорога, дальше у нас Скай-Хеликс. Скай-Хеликс – это гондола, которая поднимает тебя над уровнем моря, то есть 360 градусов обзор, тоже 90, ой, 79 метров над уровнем моря, да, на острове Сентоза. То есть потихонечку вы вращаетесь, и присутствует англоговорящий гид в центре и рассказывает как раз о тех достопримечательностях, которые вы видите во время экскурсии полета на гондоле Хайскеликс. Ну, конечно же, Universal Studio, да, по сюжету Стивена Спилберга, то есть один и единственный в Азии Universal Studio, азиатский Universal Studio, семь разных зон от 18 до 24 аттракционов. То есть мы обычно рекомендуем в Universal Studio, в какое бы время ни приехали гости, брать дополнительные фаст-треки или однократные, или многократные, да, это дополнительно к входному билету. А вот, чтобы не стоять в очереди, особенно если есть детки или молодые люди, которые любят экстрим, чтобы не стоять в очереди, хотя бы однократно, но без очереди пройти на тот или иной аттракцион. Далее. Сейчас мы с вами переберемся в самую зеленую часть Сингапура. Это же территория Мандай, заповедник Мандай. Заповедник Мандай. Это единственное место, наверное, я бы так сказала, за город Сингапура, да, где собраны сингапурский зоопарк, речное сафари. Вот как раз вы видите речные чудеса, они переименовали себя, было Рива Сафари, сейчас это речные чудеса, ночное сафари, парк птиц. И планируется еще в ближайшем будущем открыться еще один парк. Все это находится на территории заповедника Мандай. Вот на фотографии слайд речное сафари, да, все равно я до сих пор называю речное сафари, а не речные чудеса. Да, в речном сафари мы, получается, путешествуем по самым большим рекам мира, восьми большим рекам мира, и одна из них это, конечно же,
Сейчас, вот здесь как раз на речном сафари вот эта вот лодочка, где можно прокатиться на ней. То есть что мы самое главное увидим в речном сафари? Это же, конечно же, гигантские панды и маленькая панда, которая занесена в число исчезающих животных, красная панда. Вот. А далее у нас сингапурский зоопарк. Сингапурский зоопарк, вообще речное сафари, сингапурский зоопарк, ночное сафари. Чем они уникальны, то что каждый вольер животного приближен к естественной среде обитания. То есть в сингапурском зоопарке можно увидеть белых тигров, да, то есть орангутаны, кормление животных, то есть шоу кормления животных, гигантских черепах, носорогов, жирафов, слонов. То есть слонов вообще уникальны. То есть перед тем, как начинается шоу кормления, то есть вы смотрите шоу, потом покупаете корзинку за $5 с разными любимыми фруктами того или иного животного и кормите. То есть и сотрудники помогают вам сделать шикарные фотографии. Конечно, у них же есть свой фотограф. Ночное сафари. Ночное сафари проходит в ночное время, как правило, в 7 часов. Перед тем, как вы заходите в ночное сафари, обычно наш гид ведет на шоу Creature of the Night, да, то есть это шоу маленьких животных, которое по продолжительности 30 минут, то есть там участвуют белки, еноты, совы, очень увлекательное шоу, где ночные чудеса ждут вас, то есть маленьким деткам, да и взрослым, я ни разу сама была, всегда под впечатлением. Далее вы садитесь на трамвайчик и едете по ночному сафари. Дальше Bird Paradise. Bird Paradise – это парк птиц. А вот парк птиц и еще отстраивает свои границы, да, недавно буквально открылись. Они не открылись, они переехали с другого района в территорию Мандай. Буквально в следующем году парк полноценно откроется. Сейчас он тоже функционирует. Вот, но больше будет шоу, интерактивных шоу с животными, с попугаями и тому подобное. Также у нас экскурсии есть на Сингапур на колесах. Это экскурсия с гидом на великах. Если туристы или компании, большая компания, то есть которые умеют уверенно кататься на велосипедах, пожалуйста, основные достопримечательности, самое главное, трасса Формула-1, Тиратор Эспланада, то есть район Марина Бэй Сэндс, вот гражданский район, да, то есть Чайна-таун тоже посещает, Маленькая Индия и Арабский квартал. Также мы предоставляем новую экскурсию, дегустация тур местной еды, то есть с гидом вы пробуете, так как в Сингапуре 4 главные национальности, 3 основные, а вот немножко с малайской кухни, да, с мусульманской, немножко с тамильской, индусской кухни и также китайская кухня. Вместе с гидом гид рассказывает, как что, какие ингредиенты в разных районах, что очень интересно, почувствовать атмосферу местной жизни. Далее, ну вот как раз таки Джувел аэропорт, наша знаменитая жемчужина, которая локация, у которой в первом терминале, да, также мы предоставляем гостям на обратный трансфер трехчасовую экскурсию, да, с гидом, который может познакомить и рассказать инсайдерские какие-то лайфхаки про сам аэропорт, почему Сингапур аэропорт считается топ-рэнк, да, то на самых больших стандартных позициях на протяжении всего времени. Сингапуру всего 59 лет, да, как бы. И Чанги аэропорт со своего существования всегда на самых топовых позициях. Почему? Какие инсайдерские? Как можно с терминала 1 в терминал 2, SkyTrain и все остальные лайфхаки можно послушать как раз на вот этой экскурсии, которая называется Jewel Walking Adventure. Ну, конечно же, как же не обойтись без VIP, да, для тех гостей, которые хотят все индивидуально, правят и все самое лучшее. Конечно же, у нас есть private яхты, да, private яхты, которые могут отвезти гостей на острова Лазарут или Сент-Джонс, да, то есть если вам нужна подробная информация, также пишите нам, мы с удовольствием ответим вам. Также на острове Сентоза, помимо самого других аттракционов, которые я перечислила, да, есть аттракционы, это поплавать с дельфинами. Поплавать с дельфинами можно. Более бюджетная версия – это просто сфотографироваться на территории, или следующая версия – это зайти по пояс с инструктором, а третья версия более дорогая, то есть это прям погрузиться вместе с дельфинами и поплавать, то есть вам снимут видео, фото, все это будет в таком пакетже.
что очень как бы так, и хорошее впечатление и на долгую-долгую память. Ну вот сам Universal Studio, также мы предоставляем в Universal Studio VIP-тур. VIP-тур подразумевает под собой русскоговорящего гида, англоговорящего гида от Universal Studio, то есть включает с собой то и обед, билеты все безлимитные, fast track, да, то есть входной билет и безлимитный вход на каждый аттракцион. Вот, далее. Также у нас private, да, VIP, речной круиз, который только будет для вас. Можно организовать какие-то снеки для большой компании, для какого-то мероприятия, день рождения, сделать декорации в виде шариков, то есть на любой вкус и любые требования клиента. Колесо обозрения, видите, на слайде как раз видно, романтический ужин в колесе обозрения. У них есть специальные кабинки, которые задекорированы именно для вот таких мероприятий, или это день рождения, или это какой-то пати просто друзей, или же это молодожены или просто свидание. Далее, также в зоопарке, в речном сафари, в ночном сафари у нас вот сейчас слайд это про зоопарк, да, завтрак с орангутанами, private buggy, которые у вас с индивидуальным гидом, русскоговорящим и англоговорящим гидом, отдельно подвезет каждому животному, также кормление животных без очереди и других посетителей. То есть то же самое в ночном сафари и в парке птиц. Все это можно организовать для VIP клиентов. Ну, тут у нас о наших автомобилях, да, что они самый лучший класс автомобилей, то есть у нас S-класс есть, а вот все зарегистрированы, все, то есть на высшем уровне, самые новейшие марки, то есть здесь как раз прототипы какого года, да, и тому подобное. То есть если у вас запросы для VIP, конечно, мы всегда предлагаем стандарт трансфер. Ну и сейчас мы переходим к нашим отелям, да, то есть сейчас у нас на слайде Raffles отель, вот здесь моя резервация указала на примерные цены, да, то есть отели 3-3,5 от 180 USD, 4 звезды, 4 плюс, 5 звезд и 5 плюс. 5 плюс это, конечно же, Raffles отель, Капелла. А вот здесь мы немножко пробежимся, да, то есть сейчас времени совсем мало осталось, да. YWCA Fort Canning, очень удобное расположение к метро и к центру города, торговая улица Orchard Road. Я вот так по-быстрому скажу о категории и также презентацию я могу скинуть Фанэнсан Казахстан. Они, наверное, с вами со всеми поделятся. Далее у нас Ибис Сингапур Бенкулин. Это полноценные четверки. Предыдущий YWCA Fort Canning тоже 4 звезды, да. Ибис Бенкулин находится в туристическом районе Бугис. Вот в районе Бугис можно найти такой аттракцион, как рикши или рынки, много торговых центров, пешей доступности до арабского квартала. Далее. Travel Line отель, достаточно новый отель. Такой отель-бутик, видите на слайд-шоу, что если будут запросы, спрашивайте, моя резервация тоже поможет организовать, забронировать. Конкорд отель уходит 50 минут от торговой улицы Orchard Road. Довольно-таки старый отель, но, как видите, после ковида многие отели, которые старые, да, долго на рынке, они сделали реновацию, поэтому все очень свеженько, красиво, с балконами, если вы обратите внимание. Гранд Парк Сити Холл – это центр Сингапура, да, очень хорошее расположение, в пешей доступности до Фонтана Богатства, Марина Бэй Сэндс, Колесо Обозрения и тому подобное. То есть все очень удобно. Сингапур сам по себе 734 квадратных километра, то есть от точки А в точку Б можно добраться легко, то есть помимо зоопарка и острова Сентоза. Робинсон Хаус находится тоже отель после реновации,
назван в честь главного контрибьютора Робинсона, сэра Робинсона. А вот находится на улице Кларки, кондиционированная улица Кларки. С улицы Кларки как раз отходит главная отправная точка речного круиза, да, речной корабль. Вот, достопримечательность, аттракцион. Мадриан Сингапур, как раз мы сейчас здесь находимся, наши главные партнеры. Пулман Сингапур Хи Стрит, тоже старый отель, но очень симпатичная, недавно были на инспекции, реновация. Дальше, Парадокс Мерчен Кот, тоже находится в пешей доступности от торговой улицы Кларки. Далее. Swiss Hotel Stamford, наверное, многим, кто продает Сингапур, Swiss Hotel Stamford, Fairmont, это сестра и брат, 71 этаж, то есть лучшие виды на как раз залив Marina Bay Sands, колесо обозрения, то есть вот полноценная такая пятерка, у них тоже пришла недавно реновация, то есть все обновленное, все очень красиво, достойно. Вот Fairmont Сингапур, да, я только что сказала вам про него. То есть они стоят рядом с друг другом, у них общий бассейн, что очень удобно, коннектит со станцией метро, такси, торговый центр, обмен валюты. Все это рядом на нижних этажах. Ритц-Карлтон. Как видите, да, с номеров Ритц-Карлтон тоже виды на Marina Bay Sands, колесо обозрения, музей искусства и науки, залив Marina Bay Sands. То есть в период, когда проходит Формула-1, все эти отели, Swiss Hotel Stamford, Fairmont Hotel, Marina Bay Sands, Ритц-Карлтон, туда не пробраться, не забронировать за 6-8 месяцев, я бы так сказала. Далее, Fullerton Bay Hotel, это младшая сестра главного отеля Fullerton Hotel. Fullerton Hotel открыл свои двери в 2012 году. Сам Fullerton Hotel это, стоит рядом. Это колониальное неоклассическое здание, которое было открыто в 2001 году как пятизвездочный отель. До этого функционировал как генеральная почта Сингапура. И Fullerton Hotel, не Fullerton Bay, он входит в нашу обзорную экскурсию, потому что это неоклассическое историческое здание, да? Национальный памятник Сингапура. Мандарин Ориентал тоже, кстати, недавно были на экскурсии, инспекции. Достойные, шикарные, шикарная реновация, все в белых тонах, то есть очень много места, все очень красиво. И мы его сейчас очень активно продаем. Four Seasons Сингапур находится в районе Orchard Road, центр города, в пешей доступности от торговой улицы 2,5 километра, вот, про которую я говорила, где очень много собрано как раз на этой улице торговых, больших, знаменитых лакшери торговых центров. Four Seasons Raffles Hotel, да, ну, Raffles Hotel, это классика, Raffles Hotel в центре Сингапура, и капелла, да, это вот нетронутая архитектура, английский стиль, неоклассическая вот архитектура здания. Ну, это вот на любителя 5 плюс звезд, Marina Bay Sands. А вот Plaza Collection, кстати, у них тоже... Упс, лицо. Упс, а меня слышно, все видно, что-то выскочило. А вот новые категории комнат, и тоже реновация произошла. Виллаж Сентоза, здесь те же номера, которые находятся на острове Сентоза. Как я уже сказала, больше 16 отелей. Вот Виллаж Сентоза, да. Как раз таки следующий слайд – это Оазис Резорт Сентоза. Далее, Аутпост Сентоза. В отеле Аутпост Сентоза проходят разные мероприятия, такие как пул-пати в вечернее время, да, то есть гости, которые проживают в Аутпост Сентоза, могут воспользоваться бесплатным входом на ту или иную вечеринку, которая находится на руфтопе пул-пати. Здесь у нас барак Сентоза. Это, кстати, тоже английского стиля, неоклассическое здание, нетронутая архитектура, вот такой вот резорт. Ну, конечно же, капелла. Я вас слушаю? Капелла Сингапур. Дальше. Здесь у нас, конечно же, вопросы, но так как вы мне сказали, да, организаторы
Организаторы Fun and Sun Казахстан мне сказали, что по времени 50 минут. Я думаю, вот вижу в чате три вопроса, или сейчас открою, посмотрю. Но, в принципе, что хотела сказать. Если у ваших партнеров, да, обращаюсь сейчас к нашим партнерам Fun and Sun, если у ваших партнеров будут вопросы, в принципе, вы мне можете писать на e-mail, да, на русском языке, моих коллег копию, я постараюсь ответить, если есть вопросы по Мандриан Дакстен, или же по экскурсиям, или вообще в общем по презентации. Пожалуйста, пишите, с удовольствием отвечу. И спасибо, что присоединились. Надеюсь на продуктивный бизнес и больше туристов с вашей стороны. И мы постараемся сделать на вашем уровне и предоставить лучший сервис. Если мы еще на связи, если есть у кого-то вопросы, пожалуйста, ну, как бы мы все здесь, я готова услышать и ответить. Тамара, спасибо большое от Марии Овсянниковой. Любые вопросы мы обязательно вас спросим, и всю экспертизу, которая необходима нашим агентам, мы получим и обязательно их проинформируем. То есть теперь на связи уже стало более понятнее. Да, хорошего. Я не знаю, у вас сколько сейчас времени? Вечер? У нас 4 часа, у нас с вами 3 часа разница. У вас близится к закрытию. Ну все, тогда заканчиваем. Спасибо. Спасибо вам большое, спасибо, что были с нами, спасибо за доверие. Надеемся на плодотворный, хороший бизнес вместе. Спасибо большое. Спасибо. До свидания. Техподдержка, отключаемся. У нас уже Отключаемся, окей. Логаут. рисунки пошли. Somebody start to draw. Окей, логаут, please.